Ребята, всем здорово! С вами снова я, Фуламбой. Сегодня мы будем играть 91 ночей в лесу. И сегодняшняя наша задача прокачать наш костер до максимального уровня. Ой, а я его раньше не видел. И перед тем, как начнется это видео, поставьте лайк и подпишитесь. Справились? Тогда поехали! Ну что ж, мы уже на карте, поэтому let's go добывать дерево. Чуназис. Похоже, я неправильно сказал, надо было говорить чунанес. Мы собираем наши дрова. А кто оставил бандажи здесь? Ладно, возьму с собой один. Добываем еще одно дерево. Поджечь дрова, пока они не достигнут 100%. Это мы уже, я уже давно знаю, потому что я летом еще начал в нее играть. Поэтому продолжаем. Пам-пам-пам. И все. Мы достигнули, короче, до 1%. Ой, какой 1%? До первого уровня, короче. Складываем. Пшик. Чик. Чик. Забираем. Вот так. Что это мы тут за пещеру нашли из 90... Ой, из Майнкрафта. Извините, ребята, что я такой вот сегодня. Офигеть. Просто офигеть. Кто здесь навалил так много? Открываем сундук. И ждем. Снова. О, револьвер. Давайте сегодня приручим зайца. Я его что-то не вижу. О, металл. Ну пойдемте сложим. Куда я пошел? Там олень был только что. А кстати, вот тут уже наш любимчик. О, ребята, это как? Окей, добываем дрова, и все, мы сейчас снова прокачиваем наш костер. Ребята, как я не понимаю, мы можем... Как мы за 3 минуты это сделали? Просто я не понимаю. Я просто не понимать. А, мы до 4-го уровня. А пока мы тут болтали, уже утро наступило. Так быстро. На следующий день на нас нападет олень. Вот так. Я бы не хотел с ним связываться, конечно. Но, ребят, что поделать? Я же не создатель. Если бы был создателем, я вообще бы его удалил. А кстати, о чем мы болтаем, когда нам нужно покушать? Пока. Я думаю, выпадет кручая нога. И последний удар. Вот. Кушаем. И убиваем еще одного кролика. Да где эта нога, блин? Похоже, я ее буду до вечера искать. Ну, пойдемте, ребят, искать. Ну, мне, если честно, она очень нужна. Пока я убиваю зайца, я вот вдалеке нашел вот это вот. Подождем, пока волк отойдет.
канистра. Крутяк. Каракуль просто. Просто каракуль. Открываем. Сундук. Открываем его. О! Повезло, повезло. Нам реально сегодня повезло, ребята. Мы за 3 минуты даже смогли прокачать наш костер. Вот нам повезло. Вот так. Уже только начали играть, уже канистра. Кстати. Также у нас теперь есть вот такая Хэллоуин свеча. Дерево наше добываем, а вот там уже вдалеке пещера, в которой мы найдем нашего ребенка. Похоже, мы сегодня в видео только найдем одного ребенка, потому что второй очень далеко находится. Третий, четвертый. Но я не собираюсь это видео очень долго монтировать. Так, мы собрали 15 дровишек и складываем это все в костер. И вот еще одно дерево. Кто там срет? Хопа! Неожиданно за деревом спрятался вот такой сундук. О! Ребята, снова нам везет. Отлично. О! Я просто промолчу. Еще. Пшик, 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 пшик. Вдалеке я уже кого-то вижу. И я уже догадываюсь. У меня уже есть догадки, кто это может быть. Теперь несем. И сейчас, наверное, будет фокус. Вот так, ребята. Отлично. Добавляем дрова. А, я уже знаю, что это летает. Это летающие тарелки. Чудесно. Я вот тут добыл 6 дровишек и добавляем теперь их в костер. А я тут займусь пока что кроликом. Только сейчас я вот вижу, что он кроличью ногу принес. Почему я не додумался раньше убить этого зайца? Ой. Так, пойдемте убьем волка. Высыпаем. Ой, не, ну только не это. Нет, нет, ну не говорите, ребят, сейчас то, что мы будем с этими придурками сражаться. Ну нет, я не хочу с ними сражаться. Как же вы меня бесите? В смысле не попал? Ему что, в грушу попасть, что ли? И последний удар даем топору. Ну, как обычно. Ну, ладно. Так, где культист? Вот. Давайте их добавим сюда по приколу просто. По приколу добавим их. Давайте положим эти свечи вместе. И добавим культовый самозвец. Стой, стой. Так. А, 43 уровень всего лишь. О, нет. Блин. Рам проснулся. И еще вот я вот такой кожаный корпус собрал.
Уже 3 бандажа. Так. О, 60%. Отлично. Еще одна везуха. О. Все, давайте приручать кролика. Давайте назовем вот так. Погнали, Бан-Бан. Короче, вот я вот отправился вон на ту сторону, куда я сейчас иду. И там сундук был. Но наступила ночь, я вот убежал. И не успел, короче, это собрать. Я смог собрать, короче, уголь. Ой-ой. Что это прицепилось ко мне? Вы что, серьезно? Хороший топор? Он у меня уже... О! Вон там уже это везуха. Не то, что в сундуке. И открою сундук. Посмотрим, что там. Если там будет гигантский топор, я просто буду в шоке. Не, ну это не то, что нам нужно, конечно. Но ну что уже поделать. Ребята, если значит 81%, то это значит, что мы уже на 8-й день улучшим наш костер. Минутку, у меня же баскетбол сейчас был. Куда он пропал? Ну и вот наступил 8-й день. О нет, только не это. Нет. Нет, у нас сейчас потухнет. Он быстро потушится сейчас. Нет. Ой, ребят, похоже, я был неправ. Мы не на этот день прокачаем. Ну, на 9-й, наверное, день. Культисты сейчас придут. Нет. Все, я справился. Короче, опять дождь начался, но я собрал 2 канистры. Вот. О. Вот так. Все, ребята, у нас осталось совсем немножко, и все. Все, ребята, через 3, 2, 1. Получилось! Ребята, да, у нас это получилось. Yes! Все, огонь полностью улучшен. Карта раскрыта полностью. Да, ребята, у нас получилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто рад за меня. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо. Всем пока-пока.